Мучает кашель? Вот 3 способа, которые действительно помогают и основаны на доказательной медицине. Первое. Теплое питье. Оно уменьшает раздражение горла и делает мокроту более жидкой. Это подтверждено клиническими рекомендациями. Второе. Увлажнение воздуха. Сухой воздух усиливает кашель, а влажный помогает легче дышать и снижает раздражение слизистой. Третье. Мед перед сном. Исследования показывают, что 1 чайная ложка меда снижает ночной кашель у взрослых и детей старше 1 года. Но важно, мед нельзя детям до года. Эти методы работают уже через 10-20 минут и подходят при простудном кашле без осложнений. Попробуйте сегодня и посмотрите, станет ли вам легче.